Уходит от нас Новый год. Пора снимать мешок с елки. И сверху убирать волшебную ледяную звезду. Новый год придет нам только через год. Такое грустное время сейчас. Привет, Твайлайт. Что ты делаешь? Я снимаю мешок с елки. Новый год уже уходит. Нет смысла оставлять это елки посреди комнаты. Что это, Твайлайт? Новый год только начался. Как ты можешь убирать уже елку? Нельзя так делать. Давай еще немного попразднуем. Сегодня, может быть, будет самый последний день Нового года. Давай же попразднуем. Не огорчайся, пожалуйста. Хотя, Дармалдеш, ты права, Новый год не уходит. Он всегда с нами. Вот именно. Пойдем лучше на улицу снеговика слепим. Пойдем. У, У, на улице снежок падает. Хорошо так. Ага. Давай лепить снеговика. Давай, пойдем возьмем снегу. Вот мы и слепили с тобой снеговика, Рэмбоу Дэш. Какой он красивый получился. Да, и шарфик голубой, и нос, морковка, и камешки, готик, и глазки тоже камешки. А ручки так сложно, стесняшка. Прибудешь, я вылаз... вынесла нашу елочку во двор. Давай позовем наших друзей и поводим вокруг нее хоровод. Давай. Вот мы и позвали наших друзей. А сейчас мы все должны будем хоро... водить хоровод. Классный хоровод получился. Ой, <laughs> прости, Рыбовда. Да ничего страшного. Э, ладно, Кристина 505, надеюсь, тебе понравится это видео. И ты дашь мне хотя бы какое-нибудь место. Всем пока.